하나님 말씀은 요한 1서 5장입니다. Посмотрим Иоанна 5 главу, 11 стихи. С 11 по 13 стихи. 요한 1서 5장 11절에서 13절 말씀입니다. 1 Иоанна 5 глава, с 11 по 13 стихи. 네, 같이 한번 읽어보겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 시작. 또 Свидетельство сие состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную, и сия жизнь в Сыне Его. Имеющий Сына Божьего имеет жизнь, не имеющий Сына Божьего не имеет жизни. Сие написал я вам, верующим во имя Сына Божьего, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божьего, имеете жизнь вечную. 네, 오늘 제목은 확신 가진 하나님의 자녀입니다. Сегодняшняя тема — чада Божье, имеющие уверенность. 예수님을 영접하고 나면 꼭 전달해 줘야 되는 말씀이 있습니다. 메시지가 있습니다. Значит, есть то слово, которое Иисус Он обязательно хочет передать. 이게 바로 이 5가지 확신인데요. Это 5 уверенностей. 우리가 확신이 없으면 뭘 해도 제대로 할 수가 없습니다. Если у нас с вами нет уверенности, что бы мы ни делали, мы не можем это сделать должным образом. 우리 신앙생활도 이 확신이 없으면 신앙생활이 이상해져요. Если в нашей жизни веры нет уверенности, у нас жизнь веры становится странной. 틀린 거라도 확신을 가지고 하는 사람은 좀 돼요. Даже лучший человек, у которого есть уверенность, но даже в неправильном. 나중에 가서 망하지만 Да, конечно, в будущем он разрушится. 우리가 진리를 가지고 있는 사람들이 확신을 없이 한다. 굉장히 실수하는 거죠. Значит, у нас с вами есть истина. Но если у нас не будет уверенности относительно этой истины, тогда это огромный ущерб нам. 그래서 우리는 가장 좋은 복음을 가졌기 때문에 이 복음에 대한 확신을 딱 가져야 됩니다. У нас с вами самое лучшее Евангелие, поэтому относительно этого Евангелия необходимо иметь уверенность. 우리가 하나님이 주신 축복이 어마어마한데 이걸 놓치면 이 축복을 다 누릴 수가 없어요. Значит, Бог дал нам огромные благословения. И если мы их упустим, мы не сможем ими наслаждаться. 오늘 우리 장로님께서 기도하셨지만 우리가 누려야 될 건 결국 이겁니다. Да, вот пресвитер она молилась. Вот это те благословения, которыми необходимо наслаждаться. 눈에 안 보이는 건데 하나님이 가장 소중하게 우리에게 주신 거예요. Значит, это не, вот эти благословения не видно глазами, но это очень драгоценно, поэтому Бог их нам дал. 성부, 성자, 성령. Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святой. 그 속에서 나오는 5가지. И отсюда выходит 5 сил. 이게 바로 하나님이 성삼위 하나님이죠. То есть я говорю вам сейчас о триедином Боге. 그리고 하나님 자녀에게 보좌의 응답을 9가지 주셨습니다. И Бог, Он дает чаду Божьему 9 ответов престола Божьего. 영적인 세계에서 일어난 일들이죠. То есть это все то, что происходит в духовном мире. 그 보좌의 영적인 세계가 내 안에 역사하고 내 현장과 교회에 역사하는 겁니다. И вот это вот действие, которое происходит в духовном мире, оно действует на меня и действует на моем месте действия. 그러니까 전무후무한 역사가 일어날 수밖에 없는 거죠. Поэтому действие Божье, оно будет происходить везде. 그래서 이제 이걸 가지고 한 시대를 살리는 겁니다. И вот с вот этими благословениями мы спасаем одну эпоху. 시대를 살려야 되는데 교회가 힘이 없으면 되겠습니까? 교회를 살려야죠. Значит, необходимо спасти эпоху, а у церкви нет силы. Поэтому надо начать со спасения церкви. 제자가 일어나야 되는데 중직자가 죽어 있으면 되겠습니까? 현장을 살려야 됩니다. Значит, сейчас необходимо спасти места действия, но лидеры простых верующих силы не имеют, поэтому необходимо спасти лидеров простых верующих. 세계를 살리려고 하니까 우리 후대들을 키워서 보내는 거예요. Значит, для того, чтобы спасти весь мир, надо сейчас поднять подрастающее поколение и отправить их в мир. 성삼위 하나님과 우리가 누릴 영적 세계와 우리가 해야 될 미션입니다. Значит, мы видим триединый Бог, затем 9 благословений духовного мира и 3 миссии. 이게 전부잖아요. Вот мы с вами вот такие богатые, правильно, из этих благословений. 우리가 살아야 될 목표까지 다 나와 있지 않습니까? Вот все, вот как нам необходимо жить, вот все здесь находится. 393을 누려라. Наслаждайтесь благословениями 3, 9, 3.
그냥 393 하니까 무슨 말인지 모르겠는데 이렇게 적어놓고 여러분 읽으면서 묵상하세요. Значит, люди не понимают, что значит 393, но вот я здесь упорядочил, что вы могли читать, и вот вы поразмышляйте над этим. 혹시 기도가 이게 잘 안 되면 기도문 아예 쓰세요, 여러분. Вот, возможно, у кого-то не получается молитва. Вот вы просто запишите вот эти благословения как молитва. 자꾸 393 숫자만 쓰지 말고 기도문을 쓰란 말이에요. 기도. То есть не просто там напишите 393 и все, а вот каждый пункт, вот как молитву запишите это. 그래도 안 되면 여러분이 목소리 녹음해서 들으세요, 아예. А даже если тогда уже не получается молитва, тогда вы просто вот это прочитайте вслух, запишите на диктофон и слушайте. 어쨌거나 이 영적 축복을 여러분 누려야 됩니다. Но всегда необходимо наслаждаться вот этими благословениями. 오늘 확신 5가지 했는데 Сегодня необходимо нам обрести 5 уверенностей. 첫 번째는 제일 밑에 있는 구원의 확신입니다. Первое – это уверенность относительно спасения, уверенность в спасении. 이걸 건물이라고 한다면 제일 밑에 있는 저 기초가 무너지면 다 무너지는 거예요. Значит, вот внизу уверенность в спасении. Почему? Потому что если основа будет твердая, все остальное оно не разрушится. 반대로 밑에 1번만 튼튼해도 되어집니다. И наоборот, если основа будет слабая, тогда все будет колебаться. 마태복음 16장 16절에서 19절에 보니까 Вот если посмотреть в Матфея 16 главе, 16 стихе, 시몬 베드로가 주님은 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 고백했죠. значит, Петр он исповедует: «Ты Христос, Сын Бога Живого». 예수가 그리스도 되심이 결론 나야 됩니다, 우리에게. То есть нам с вами необходимо прийти к такому заключению, что Иисус является Христом. 그래, 이거 외에는 답이 없다. А кроме этого другого ответа нет. 이게 완전하고 충분하고 모든 것이다. То есть это совершенное. 오직 그리스도 나는. Внутри все есть, только Христос. 이게 된 사람들에게 하나님 무슨 축복을 준다 했습니까? Если будет такой человек, тогда какое благословение Бог даст такому человеку? 반석과 같은 축복을 주시는 거예요. Благословение быть как скала. 흔들리지 않는 거죠. То есть скала, то есть не колеблюсь. 구원의 확신. То есть это уверенность в спасении. 이걸 알 수 있는 방법이 뭐냐? И вот есть метод, как познать эту уверенность. 우리가 어떻게 그리스도 깨달았습니까? Вот как мы вообще с вами познали Христа? 네 혈육이 아니고 하늘에 계신 아버지시니라 했습니다. Написано: не кровью и плотью, но Отец мой сущий на небесах открыл тебе это. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원받았다. Сказано: ибо благодатью вы спасены по вере. 예수를 믿는 사람 잡아 죽이려고 막 가는데 예수님이 직접 나타나셨어요. Значит, вот был один человек, он вообще преследовал, сажал верующих, а тут на пути ему сам Иисус является. 사울아, 네가 왜 나를 핍박하느냐? И голос: Савл, Савл, почему ты гонишь меня? 주여, 니십니까? О, Господь, кто ты? 나는 네가 핍박하는 예수다. Я Иисус, которого ты гонишь. 그 자리에서 그리스도의 사람으로 바뀌었습니다. Значит, вот в тот момент этот человек, он полностью стал человеком Христа. 우리가 믿은 겁니까? А вот наша с вами вера какая? 그 은혜를 인하여. То есть благодатью, по благодати мы верим. 믿음으로 말미암아. И написано: благодатью по вере. 이게 구원입니다. Вот это и есть спасение. 두 번째, 기도응답. Во-вторых, уверенность в ответе на молитву. 하나님의 자녀가 되면 가장 중요하게 누려야 될 첫 번째 축복이 기도의 응답이에요. Если кто-то стал чадом Божьим, то первое благословение, которое он получает, это ответ на молитву. 저는 새신자에게 다락방을 하면 항상 뒷페이지에다가 기도 어떻게 해야 될지 써줍니다. Когда я провожу горницу с новообращенными, я всегда сзади пишу, как молиться надо. 아니면 이상하게 기도하거든요. А иначе они будут очень странно молиться. 여러분, 기도가 뭔지를 진짜 알면 별로 기도할 게 없어집니다. Если вы по-настоящему познаете, что такое молитва, тогда вы поймете, что, по сути, не о чем молиться. 종교생활 할 때는 기도할 거 제목 정말 많습니다. Значит, в религиозной молитве там очень много всего, разных тем молитв. 복음이 깨달아질수록 아니 그리스도 내가 다 받았는데 뭐 더 이상 구할 게 없다 이렇게 나온다니까요. А чем больше познаю Христа, тем больше прихожу к выводу, что я уже во Христе все получил, тогда мне нечего просить.
결국 할 기도가 이거밖에 없는 거예요. То есть молитва только одна за вот эти благословения. 근데 이 기도 속에서 가장 행복한 인생이 되는 겁니다. И внутри вот этой молитвы жизнь становится самой счастливой. 여러분 이 속에서 행복하시기 바랍니다. Вот я желаю, что вы были счастливы внутри вот этого. 예수 그리스도를 고백했는데 천국 열쇠를 내가 네게 준다 했습니다. Сказано, что вот когда я исповедовал, что Иисус является Христом, сказано, даю тебе ключи Царства Небесного. 우리가 기도할 때 어떤 일이 일어나는가? Когда мы с вами молимся, что происходит? 보좌가 움직인다. Приходит в движение престол Божий. 천사가 움직이는데 시간과 공간을 초월해서 간다. Значит, ангелы начинают приходить в движение, и они действуют, превосходя пространство и время. 기도는 한 곳에서 했는데 237곳 동시에 하나님 역사하신다. Значит, я молюсь только в каком-то одном месте, но Бог, Он начинает действовать светом Божьим в 237 странах мира. 천국 열쇠를 네게 주노라. 그 말입니다. То есть вот это обозначает, даю тебе ключи Царства Небесного. 우리 파키스탄 성도가 한 명 있습니다. Вот у нас есть один верующий из Пакистана. 우리 교회 나온 지 한 4년 넘은 것 같아요. Вот он уже как больше 4 лет в нашей церкви. 복음을 계속 듣더니 이제 그런 포럼을 하더라고요. Значит, он постоянно слушал Евангелие, и вот он однажды форумом поделился. 나는 한국 와서 참 복음을 이제 깨달았다. 그렇게 고백해요. Он говорит, я приехал в Корею, и только сейчас я услышал настоящее Евангелие. 그러면서 내가 이때까지 기도를 완전히 오해하고 있었다 하더라고요. И он говорит, я вообще до этого момента вообще неправильно понимал молитву. 자녀들 위해서 또 건강하도록 가족이 건강하도록 이런 기도 계속 했대요. То есть он говорит, я постоянно молился за детей, там, за здоровье. 그런 기도 당연히 하면 좋잖아요. Ну, конечно, ничего плохого в том, чтобы так молиться. 하나님 우리 가족 건강하게 해주세요. Бог, пожалуйста, дай здоровье моей семье. 좋은 기도 아닙니까? Ну, неужели это плохая молитва? 근데 부처님 우리 가족 건강하게 해주세요. 똑같잖아요 기도 제목. 맞죠? Кто-то помолится, Будда, пожалуйста, сделай мою семью здоровой. Такая же самая тема молитвы, правильно? 자기가 그거 깨달았대요. То есть вот он понял, о чем я говорю. 아, 하나님 그런 기도 원하는 거 아니구나. А оказывается, Бог, Он не хочет, чтобы я за это молился. 마태복음 6장 메시지를 들으면서 하나님의 나라를 위해서 기도하는 거. Вот он слушал послание, Матфея 6 глава, и он понял, надо молиться за Царство Небесное. 그게 진짜 기도다. 깨달았다니까. То есть он осознал, вот это настоящая молитва. 얼마나 은혜입니까? 저 다민족이 복음을 깨닫고 기도가 뭔지 깨달았다니까. То есть это действительно благодать. Вот этот иностранец слушал Евангелие и осознал Евангелие. 우리가 성삼위 하나님 누리는 거 이걸로 충분하다. Значит, для нас наслаждаться триединым Богом, вот это, в этом есть все. 기도의 오해를 우리가 바꿔야 돼요. Нам необходимо избавиться от вот этого неправильного понимания насчет молитвы. 세 번째는 인도의 확신입니다. Третье, уверенность в водительстве. 요한복음 16장 13절. 지난주에도 우리가 말씀 나눴죠. Значит, Иоанна 16 глава 13 стих, я говорил об этом на прошлой неделе. 진리의 성령이 우리를 모든 진리 가운데로 인도하실 것이다. 말씀했습니다. То есть вот это местописание говорит, что Дух истины наставит вас на всякую истину. 말씀을 깨달은 게 성령의 인도로 말미암아 되어진다는 말입니다. То есть здесь говорится о том, что когда мы понимаем Слово, это значит, мы сейчас получаем водительство Святого Духа. 우리가 인생을 살다 보면 진짜 5만 가지 일이 일어나잖아요. Значит, тут мы с вами, когда живем, действительно очень много всяких дел, которые надо делать. 거기서 우리가 말씀을 놓치면 완전히 실패합니다. Вот если мы упустим Слово во всех этих делах, мы придем к разрушению. 근데 말씀 잡으면 무조건 승리하게 돼 있어요. Но если держишься за Слово, обязательно одерживаешь победу. 요셉 보세요, 요셉. Посмотрите на Иосифа. 요셉이 무슨 말씀이 있었습니까? Значит, какое слово было у Иосифа? 요셉에게 성경이 있었습니까? Неужели у Иосифа была Библия на руках? 뭐 읽을 거리라도 있었습니까? Неужели ему было что читать? 없었거든요. Ну, конечно, этого не было. 요셉이 가지고 있던 메시지는 어렸을 때 꿈꾼 거. То есть то послание, за которое держался Иосиф, это тот сон, который он увидел в детстве. 꿈을 통해서 하나님이 직통으로 주신 언약.
То есть это был сон, сон сам по себе был завет, который Бог дал Иосифу. 부모님, 아버지를 통해서 받은 언약. То есть это тот ответ, который он получил через отца. 어렸을 때 들은 거잖아요. То есть это все происходило в детстве. 그거 들고 노예, 감옥 했다니까요. И имея вот это вот завет, он и был и в рабстве, и в тюрьме. 복음이 놓치지 않았어요. То есть он не упустил Евангелие. 요셉은 총리될 때까지 교만해지지 않고 끝까지 복음 붙잡았습니다. То есть Иосиф, он даже до того момента, когда он стал премьер-министром, он не упускал слова и не гордился. 그래서 흔들리지 않았어요. Поэтому он не колебался. 말씀 붙잡으면 어떤 문제 와도 흔들리지 않는다. Когда держу за слово, какая бы ни пришла проблема, из этого я не колеблюсь. 다윗 보세요. Посмотрите на Давида. 도망하는 거 얼마 많이 했습니까? Значит, он очень много постоянно убегал от кого-то. 다윗은 어렸을 때 받은 언약이 있어요. Есть завет, который Давид получил в детстве. 사무엘상 16장 13절. Вот если посмотреть 1 Царств, 16 глава, 13 стих. 사무엘 선지자가 찾아옵니다. Значит, пророк Самуил приходит. 아니 사무엘 선지자가 왜 나를 찾아오지? А почему пророк Самуил, он пришел? 저 나라의 아버지, 영적 아버지 사무엘이 왜 나를 찾아왔을까? Значит, Самуил был как будто как духовный отец для народа. Почему он пришел ко мне? 기름 뿔병에다가 기름을 가져와서 머리에 부으면서 안수했어요. Значит, пророк Самуил, он взял елей, вылил на голову Давиду. 너는 앞으로 이 나라의 왕이 될 것이다. И говорит, в будущем ты будешь царем. 여러분 그 성경 구절 읽어보면 그날 이후로 여호와의 영에게 다윗이 크게 감동됐다 나와 있습니다. Если вы посмотрите, вот это 1 Царств 16:13, там сказано, что с того момента и после Дух Божий пребывал на Давиде. 근데 원문에 가까운 성경을 보면 다윗이 여호와의 영에 계속 감동됐다 나와 있습니다. Но если посмотреть другой перевод Библии, то сказано, что Дух Божий постоянно действовал на Давида. 다윗은 이 언약을 계속 잡았단 말이죠. То есть Давид, он постоянно держался за завет. 그러니까 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없다. 이 고백이 나오는 거예요. Поэтому он исповедуется, что Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. 문제를 문제라고 하는 사람은 쓰임 받을 수 없다. Те люди, которые проблему называют проблемой, такие люди не могут получить Божье использование. 문제 속에서 말씀 붙잡는 사람은 하나님이 쓰시는 종이다. А те люди, которые в проблеме держатся за Божье Слово, это рабы Божьи, которых Бог будет использовать. 왜? 성령의 인도받게 되니까. Почему? Потому что эти люди получают водительство. 요셉과 다윗처럼. Водительство Духа Святого, как Давид и Иосиф. 여러분 말씀 잡고 인도받는 인생이 되세요. Вот тоже пусть ваша жизнь станет такой, где вы держитесь за Слово, получаете водительство. 네 번째 사죄의 확신입니다. Четвертое. Уверенность в прощении грехов. 누가복음 15장 읽어보면 집 나간 아들 얘기가 나오죠. Вот если мы посмотрим Луки 15 главу, говорится о блудном сыне. 이 아들이 이제 밥을 못 먹고 굶어 죽게 됐으니까 너무 힘든 거예요. Вот этот блудный сын, то есть он до такого уже стало тяжело, что даже ему кушать было нечего. 남의 집에서 일하다가 생각해 보니까 아니 우리 아버지 집에서도 종이 있는데 거기 가서 일해야 되겠다. И вот он подумал, что ну вот уже все, уже некуда идти, пойду домой к отцу как раб, чтобы хотя бы там работать. 얼마나 나쁜 짓을 많이 하고 돌아왔습니까? 둘째 아들이. И вот, ну как бы, какое у него было положение? Он пришел домой как плохой сын. 종으로 써달라고 집에 갔잖아요. И вот он пришел просить у отца помощи. 근데 아버지는 이 아들을 종으로 안 받아들이고 아들로 받아들였어요. 아들. Но отец, он не принимает сына как слугу, а как сына его принимает. 하나님이 우리에게 그러십니다. Вот Бог к нам так же само относится. 사죄의 확신. Это уверенность в прощении грехов. 우리가 해야 되는 거냐? Что нам необходимо с вами делать? 죄 많은 우리가, Вот нам, у которых много грехов, 죄 가운데 태어난 우리가 мы, которые уже родились во грехе, 뭘 해야 됩니까? что нам необходимо делать? 하나님께로 돌아가는 걸 잘해야 돼요. 돌아가는. Надо просто хорошо делать что? Это возвращаться к Богу. 그리스도께로 다시 돌아가는 것. 이게 돼야 됩니다, 우리. То есть наша с вами работа – это возвращаться ко Христу. 이 아들이 나는 나쁜 놈이야. 가슴을 치면서 집에 안 들어온다. 어떻게 되겠어요? Значит, если бы вот этот блудный сын бил бы себя в грудь, говорил, вот какой я плохой сын, и не вернулся бы домой, тогда что произошло?
어디 감히 내가 아버지 다시 돌아갈 수 있을까? И вот он постоянно бы думал, вот когда бы я мог вернуться к своему отцу? 그러면 절대로 용서 못 받습니다. Тогда бы он бы не мог получить прощение от отца. 그리스도께로 다시 돌아가는 거예요, 우리가. То есть нам надо постоянно возвращаться ко Христу. 그래서 나를 바꾸려고 내가 노력하면 실패합니다. Значит, в чем поражение? Поражение в том, что мы пытаемся себя поменять. 율법에 빠집니다. То есть мы впадаем в закон. 그러다가 포기해야 돼요. И поэтому люди не опускают руки. 여러분 절대로 여러분 스스로를 바꿀 수 없습니다. Значит, послушайте, вы сами себя вообще поменять не можете. 나를 바꾸려고 하지 말고 나를 그리스도 안으로 집어넣으면 돼요. Поэтому себя не меняйте, себя возвращайте ко Христу. 내 자신을 자꾸 복음안으로 밀어 넣으세요. То есть надо себя постоянно толкать к Евангелию. 그러면 살 수 있습니다. Только тогда я могу жить. 그러면 하나님이 여러분을 변화시킵니다. 하나님이 여러분을 변화시킨다. И тогда Бог, Он вас поменяет. 마지막 다섯 번째, 승리의 확신. Последняя уверенность в победе. 로마서 8장 28절이죠. Римлянам 8:28. 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. 여러분 성경을 펴셔서 로마서 8장 28절 같이 읽어보겠습니다. Да, найдите в вашей Библии Римлянам 8:28. 한 절 말씀 Только один 읽을게요. стих прочитаем. 네, 로마서 8장 28절. Римлянам 8:28. 네. 네, 같이 읽어볼까요? 네. Вместе прочитаем. 읽어보겠습니다. 시작. 우리가 Притом 알거니와 знаем, что 하나님을 любящим 사랑하는 Бога, 자, призванным 곧 по Его 그의 뜻대로 изволению, 부르심을 입은 все 자들에게는 содействует ко 모든 것이 благу. 합력하여 선을 이루느니라. 할렐루야. Аллилуйя. 예. 어떤 일이 일어나도 하나님 계획이다. 이 눈이 있어야 됩니다. То есть нам необходимо всегда запомнить, что бы ни происходило, в этом есть Божий план. 내가 실수했다. 그것도 하나님 발판 삼아 버려요. Значит, если я, к примеру, совершил ошибку, и это Бог сделает основанием потом. 내 과거에 후회되는 일이 있다. 그것도 하나님 사용하십니다. Значит, кто-то скажет, вот мне так стыдно за свое прошлое, сожалею. И это Бог будет использовать. 영화가 잘된 영화는 한 장면도 쓸데없는 장면이 없습니다. Значит, вот если есть хороший фильм, да, нет ни одного кадра, который был бы бесполезным в этом фильме. 한 컷 한 컷이 이유가 있다니까요. Значит, есть причина на каждый кадр. 하나님이 우리 인생을 그렇게 만드셨어요. Значит, Бог, Он так же само сделал нашу жизнь такой. 내 과거에 정말 후회되는 거 많은데 Вот я сожалею за прошлое очень сильно. 다 필요해서 주신 겁니다. Значит, это все было необходимо, поэтому Бог это дал. 그것 때문에 오늘 여러분 살고 있고 미래 인도하실 겁니다. Из-за того прошлого вы сейчас сидите на этом месте, и Бог вас будет вести в будущем. 이번 주에 어떤 분이 저한테 연락 오셨더라고요. Вот на прошлой неделе кое-кто мне позвонил. 너무 과로를 해가지고 몸이 안 좋아졌어요. Значит, он сильно заболел, вот у него сейчас проблемы со здоровьем. 그래서 약을 먹었는데 이게 약이 이제 호르몬 알죠? 호르몬에 영향을 미쳐서 약간 이제 우울증이 약간 오는 거예요. Значит, он принимал гормональное лекарство, и это лекарство повлияло на его настроение, поэтому он как бы начал впадать в депрессию. 근데 이분이 예전에 우울증 때문에 굉장히 힘들었거든요. И поскольку он уже в прошлом проходил депрессию, то сейчас ему состояние очень такое тяжелое. 진짜 아무것도 하지 못하고 그냥 집에 있었거든요. То есть он вообще сейчас ничего не может делать, просто дома находится. 그때 복음 가지고 뛰어넘었어요, 이분이. Но вот он потом начал слушать Евангелие, и он как бы пришел в себя. 그래서 이분이 이게 오니까 이제는 내가 속지 않는다. 그래가지고 그 일하는 직장이 걸어서 1시간 거리인데 매일 걸어서 출퇴근을 하는 거예요. И поскольку он начал приходить в себя, он подумал так, все, я больше не буду обманываться этой депрессией, поэтому что он начал ходить? От дома до работы час идти, поэтому пешком туда-сюда специально ходил. 걸어가면서 계속 메시지 듣는 거예요. И ходя пешком туда-сюда, он слушал слово постоянно. 갈 때 1시간, 올 때 1시간 계속 메시지 듣는 거죠. 운동하면서. То есть вот он, занимаясь спортом, слушал послание, ходя туда и обратно. 하나님 어떻게 아시겠습니까? Вот как Бог начал действовать? 딱 언약 잡고 있더라고요. Значит, вот этот человек, он ухватился за завет. 여러분 그 유광수 목사님이 옛날에 우울증 환자였다는 거 여러분 아십니까? Вот вы знаете, что вот это пастор Гонсо, который сейчас проповедь читает, что он тоже раньше был человеком с депрессией. 목사님 한 3년 동안 우울증 때문에 시달렸어요. То есть он страдал из-за депрессии в течение 3 лет. 그래서 그 제일 친한 친구한테
야, 내가 좀 이상하게 되면 나를 좀 집으로 데려가 달라. 이런 부탁도 하고. То есть до того доходило, что он друга просил: слушай, если со мной что-то случится странное, пожалуйста, отведи меня домой. 그냥 자기가 돌아버릴 것 같더래요. То есть 목사님 얘기에. он понимал, что он может, ну как бы выйти из себя. 하나님이 그 축복을, 그 시간을 3년이라는 시간을 주셨잖아요. Значит, Бог, смотрите, дал ему вот эти 3 года такого времени. 지금 전도자가 치유에 대한 메시지가 어디서 나오겠습니까? И вот сейчас от этого благовестника выходит послание об исцелении. Откуда это послание пришло? 하나님 그 시간을 사용하시는 거예요. То есть Бог, Он то время специально использовал. 그 디테일한 메시지가 나올 배경을 만드신 겁니다. То есть вот это время тяжелой депрессии стало основанием, чтобы давать сейчас детальное послание об исцелении. 실패한 겁니까? Это что было, поражение в прошлом? 무조건 승리합니다, 우리는. То есть обязательно мы одержим победу. 모든 것이 합력하여 선을 이룬다. Потому что написано, все содействует ко благу. 결론입니다. Заключение. 아까 서론에 이야기한 393 기도를 여러분이 혼자 있을 때 해보세요. Вот я вам говорил во вступлении, молитва 393. Вот вы когда наедине, попробуйте молиться этой молитвой. 내 영혼 속에 이게 임하도록 첫 번째 기도하시고요. Для начала помолитесь, ну как бы за себя, чтобы вот эти благословения внутри вашей души проявились. 그리고 이게 내가 기도하는 그 사람에게 임하도록 기도해 보세요. А также помолитесь, чтобы те люди, с которыми я встречаюсь, чтобы это благословение на них перешло. 혹시 여러분을 괴롭게 하는 사람이 있다면 여러분 스스로에게 기도하면서 그 사람을 향해서 기도해 보세요. Вот, к примеру, вы можете встретиться со странным человеком. Вот вы помолитесь, чтобы вот эти благословения, которые у вас, перешли на него. 여러분이 복음 전해야 될 사람이 있다면 나를 위해서 기도하고 그 사람 영혼에게 임하도록 기도해 보라니까요. К примеру, есть человек, которому вы хотите передать Евангелие. Помолитесь за свою душу, помолитесь, чтобы эти благословения перешли на его душу. 여러분이 정말 미워하는 사람도 사랑하게 됩니다. И тогда даже человек, которого вы ненавидите, вы его начнете любить. 정말이에요. Вот это по-настоящему говорю. 그 영혼으로 보게 되기 때문에. Потому что мы смотрим на душу человека. 하나님의 계획 속에서 보이기 때문에. Потому что мы внутри Божьего плана смотрим на человека. 기도하세요. Вот так молитесь. 그래서 가장 영적인 축복을 깊이 누리는 전도자로 서게 되시기를 바랍니다. Я желаю, что вы стали благовестниками, которые наслаждаются вот этими глубокими и важными благословениями. 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님 은혜를 감사합니다. Бог, спасибо за благодать. 5가지 확신 속에서 승리하는 한 주간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы эту неделю мы прожили, одерживая победу благодаря 5 уверенностям. 주님께 이 예물을 드립니다. Бог, мы принесли Тебе наши пожертвования. 237 시대의 주역으로 쓰임받는 교회 되게 하시며 Просто благослови, чтобы наша церковь стала главным действующим лицом в евангелизации 237 стран. 후대를 준비하고 선교하고도 남는 빛의 경제를 허락하여 주시옵소서. Пожалуйста, дай нам финансы света, чтобы мы могли подготовить потомков, совершать миссионерство и еще осталось. 주 예수 그리스도의 크신 은혜와 Великая благодать Господа Иисуса Христа, 하나님의 영원하신 사랑과 вечная любовь Бога Отца, 성령의 역사하심이 действие Духа Святого. 확신 가지고 승리하기 원하는 이 자리에 있는 모든 하나님의 사람들 머리 위에 Да пребудет над всем народом Божьим, которые, имея уверенность, будут одерживать победу. 복음이 필요한 저 베트남 나라 위에 Над Вьетнамом, который нуждается в Евангелии. 우리 베트남 제자들 머리 위에 Над учениками в Вьетнаме. 지금부터 영원토록 항상 함께 있을지어다. Да пребудет сейчас, во Аминь. веки веков. Аминь.